Привет, пилоты! На связи Ремейкер, вы на канале TFRU. Скажу честно, а если честно, то втройне честно, я никогда не любил киберспортивные турниры. И несмотря на то, что в нулевые я сам участвовал в двух местных любительских ланах своего города по Counter-Strike Source, один из которых проходил в рамках открытия гипермаркета Alpi, сибиряки прослезились. Причем владельцы к нему не имели никакого отношения, и я никогда не любил смотреть, как играют другие со стороны. Между прочим, киберспорт — это не только сам процесс, но и просмотр бесконечных демок других игроков. А вот я, знаете, не особо люблю смотреть чужой геймплей. Само собой, у меня есть пара-тройка ютуберов по Titanfall, которые выкладывают геймплей по Титанам без комментариев, но это происходит эпизодами и скорее в моих ютуберских целях. Если вы подумали, что я раньше являлся каким-то там серьезным игроком и пытаюсь тут себя как-то превознести, то вам точно показалось. Мой первый поход в компьютерный клуб в 2001 году закончился для меня достаточно негативным опытом. Я впервые прикоснулся к онлайн-шутеру, это был CS1 с чем-то, может и первый мод, из которого в дальнейшем вырос CS, вот честно не помню. И я присоединился к катке. Поиграть с пацанами, само собой, так как это был мой первый трехмерный шутер, все, что я пытался сделать, это научиться управлять мышкой. Тупо смотреть по сторонам, о какой-то там ходьбе, тем более стрельбе по противникам, ну вообще речи не было. Пацаны жестко посмеялись с меня, порезали пару десятков раз, и на этом мое знакомство с КС закончилось до 2007 года, пока мы с пацанами на районе не провели локальную сеть на 3 дома, что стало моей отправной точкой в сетевые игры и точкой довольно правильной. Все-таки лан-матчи в корне отличаются от тех, что проходят по онлайну. Это вам на пальцах объяснит любой профессиональный игрок из самого нижнего дивизиона. Так вот, так как до этого я прошел десятки 3D-шутеров от первого лица, то в этот раз я уже смог показать неплохие результаты, что впоследствии привело меня к тому, что ребята просто-напросто не соглашались против меня играть, плавно переходя в мод Варкрафта, который впоследствии, если я не ошибаюсь, стал первой дотой. Никогда не забуду, как мой друг Русик мне прямо так и сказал: «Я не буду с тобой играть, потому что ты сразу стреляешь в голову». И боже мой, как бы мне хотелось родиться не в 90-м году, а хотя бы в 2002 или 2004, и далее в онлайн-шутерах десятых годов, что возьми Батлу 3, 4, что CSGO, что Титаны 1 или 2, без разницы. Я бы делал те самые вещи, которые сейчас проворачивают какие-нибудь там Монеси, Донки, Киосуки и прочие юные таланты. Ну, ладно, здесь, конечно, за себя преувеличил. Но думаю, вы поняли. Возраст в онлайн-шутерах — это решающий фактор. Решающий фактор успеха. Потом уже идет талант, трудолюбие, что там у нас, работа в команде. Ну и само собой практика по 10-14 часов в сутки, ежедневно, без выходных, 7 дней в неделю. И я, конечно же, не смог пройти стороной. Сегодня поигрываю в Counter-Strike 2, так сказать, вернулся в контру 16 лет спустя. Но теперь, правда сказать, меня очень жестко нагибают. Я, конечно, могу сослаться на читеров, а они там присутствуют в избытке, это безусловно. Но вот, к примеру, в голосовом чате постоянно можно наблюдать, кто там с какими читами поигрывает. Где лучше купить, как лучше настроить, без секретов и прикрас. И, кстати, в ходе многих бесед я смог выяснить следующее. Многие из этих самых ребят, которые играют в КС, с этим самым софтом, также с удовольствием поигрывают и в Titanfall 2. С теми же самыми, мать его, читами. И как они говорят, они получают максимальное наслаждение от такой игры, без особого палева нагибая жалких нубиков. Да-да, вы думали, я не знаю? Я все знаю. И где купить, и кто конкретно продает в нашем комьюнити, и кто криворукий нуб с десятком настроек аимбота. Но вернемся к КС. Именно по этой причине мне пришлось перейти на Faceit. Но там мои результаты стали просто катастрофическими, потому что ребята приходят на данную платформу только с одной целью. С конкретной целью играть по-серьезному. А мне такой геймплей с 12-16-летними ребятами вот не могу застрелить даже в спину. Тупо за 0.001 секунду
эти лихие ребята разворачиваются и делают еще более стремительный хедшот. Играя против читеров на серверах Valve, я часто был топ-2, топ-3 по результатам матчей. Игра же на Faceit это 9 из 10 матчей, жевание грязи где-то на самом-самом дне списка. И вот почему я начал говорить именно про CS2. Ну, во-первых, я почти забил на эту игру, а во-вторых, я стал очень плотно, максимально пристально следить за про-сценой. Посматривать турниры, как текущие, так и прошлых лет, изучать составы команд, смотреть демки на ютубе зачем-то, нафиг мне это надо, потому что войти в эту сферу ни в роли игрока, ни в роли тренера или какого-то там консультанта, помощника я никогда не смогу. В силу того, что средний возраст этих самых ребят ниже 20 лет. А стариками, которым там давно пора на пенсию, считают таких игроков, как Керриган или там Apex, которым уже ближе к 35 годам. Поэтому как-то так. Counter-Strike, CS, он жесток. И в своей голове я часто стал прокручивать мысли, вот как бы могла повернуться жизнь. Если бы я серьезно взялся за эту тему в свое время, скорее всего, я бы смог построить хоть какую-нибудь карьеру, пусть даже хотя бы в нижнем дивизионе. Но если я очень часто обыгрывал друзей, прям очень часто становился MVP в местном компьютерном клубе, то возможно, скорее всего, что-то такое во мне было. В любом случае, время похерено, я бы хотел обратиться к ребятам, которые смотрят меня прямо сейчас, вот слушают этот подкаст. Вот если вам в данный момент от 10 до 14 лет, и вы показываете отличные результаты в любых онлайн-шутерах, там хорошо стреляете по головам, более чем в половине случаев становитесь MVP любого матча, в любом шутере. И вообще вам в местных кругах часто говорят, что вы очень и очень способные игроки в шутерах. Я вас прошу, я вас умоляю, я вас заклинаю, не тратьте время на всякие там Call of Duty, Battlefield, Titanfall, не в обиду нашему сообществу и не в обиду мне, хотя даже я обиделся. И прочие онлайн-шутеры, которые нужны для занятия, просто для занятия времени. Просто для занятия времени обычных ребят, пусть они и увлеченные геймеры, ну и конечно же таких пенсионеров, как я. Просто-напросто, далеко ходить не надо. Зарегайтесь на Faceit, это бесплатно. Попробуйте Counter-Strike 2, Valorant, Apex Legends, да-да, его родимого, или другие перспективные онлайн-проекты, которые хоть как-то развиваются в сфере AAA киберспорта, если можно его так назвать. Пробуйте играть, показывать себя, знакомиться, общаться там с нужными людьми, находите таких людей. Возможно, вы будущий талант, который будет рвать и метать всю про-сцену. Тот же вот наши ребята, да, российские, Моноси. Тот вообще играл на слабеньком компе, вернее на слабеньком ноутбуке своего старшего брата, пока того не было дома. И уже в те времена он брал и Глобала, и показывал крутые результаты на Faceit. Если говорить про Донка, то тот вообще самый-самый-самый обычный паренек с Томска, играющий на обычном ПК с минимальным пингом 100, пинг 100. И в последние несколько лет, особенно в прошлом году, он стал самым лучшим игроком в CS2 и побил все возможные рекорды. Конечно же, для своего возраста. По-моему, он стал самым лучшим игроком, он стал самым лучшим игроком MVP 2024 года. Было даже такое, что из-за его скилла компании Valve срочно пришлось сделать правки игры, о чем они после рапортовали в своих социальных сетях, написывая о том, как они пытаются пофиксить Донка. И первый, и второй уже за пару лет заработали по $500 тысяч. $500 тысяч, полляма, мать его. И знаете, это довольно показательно. Как доиграть до 100-го поколения в Titanfall 2, потратить тысячи часов и по итогу насасывать, играя в пати с Каром или Вольтом наперевес и по факту даже не делая 20-30 кило в закатку. Или же, с другой стороны, в 16-17 лет быть подписанным в одной из самых топовых организаций в Тир-1 команду, занимающую топовые места на главных турнирах планеты. Я думаю, разница конкретно, она очевидна. То есть в одном случае ты просидел, я просидел, мы с тобой просидели 5000 часов впустую, заработав прыщи на заднице и расходы на свечи от геморроя, походу, кстати, скоро мне не понадобится. Или, собственно, стать молодым, богатым, красивым, успешным, пусть и немного прыщавым,
но киберспортсменам на официальной зарплате, которую не получают даже высококвалифицированные рабочие в самых развитых и богатейших странах мира. Делайте выводы, господа. Или давайте возьмем, к примеру, наш любимейший Titanfall 2. Да, это великолепный мультиплеер, который держится на плаву еще немного и почти как 10 лет. Причем не имея никакой поддержки, продвижения, медийки и прочего, что сегодня жизненно необходимо, дабы просто хотя бы не обделаться, выпуская очередной онлайн-шутер. Да, Titanfall 2 это одна из лучших игр поколения, победитель или топ-10 любых опросов, название лучшего мультиплеера там всех времен, уникальная механика паркура, самая успешная реализация мехов в Call of Duty подобных проектах, офигительнейший геймдизайн большинства карт, крутейшая картинка, которая актуальна и выполняет свою работу на 120% даже в 2025 году, в году текущем. У Titanfall 2 есть десятки переменных, которые делают эту игру топ-1, топ-2, топ-3 по самым разным номинациям. Но есть один нюанс из ряда нюансов, просто казуальнейшая стрельба. Казуальнейшая, если мы берем самые популярные стволы. А именно это все ППшки, в особенности SAR и Volt, два гренадера, ЭПУ сюда не вносим, зажатые осколочные, Firestar, скорее всего и взрыв-пакет, да, зажатые осколочные, Firestar и взрыв-пакет. Да, то есть вот эти гранаты при любом раскладе могут вынести всю вражескую тиму просто одним махом в 1 секунду. Титаны, наши любимейшие титаны, которые полностью ломают баланс, ну, с точки зрения киберспорта. Сюда же входят боты, за которых дают очки, и убийство он их может как дать тебе звание MVP катки, так и решить ее исход по итоговому счету. И вот есть в Titanfall 2 крутой режим перестрелка, который пропитан духом киберспорта, но баланс там общий, как в любом другом режиме. Вот если бы, например, из оружия оставили только там R201, Flatline, урезанный по скорострелу, пускай это будет R97, урезанный по скорострельности и дальности. Ведомый, не элитный, а просто ведомый. И пистолет P2016. Просто перфект. И при подобном раскладе, возможно, что-то из этого бы и получилось. Вот на мой взгляд, кстати, Крабер это у нас будет как АВП, вот Крабер нужно оставить обязательно. Так вот, на мой взгляд, самый киберспортивный режим в Titanfall 2, по которому можно, прям необходимо устраивать достойные, действительно конкурентные и захватывающие турниры, это игровой формат «Последний из Титанов». Но только с одним небольшим условием – убрать из игры гребаного монарха. Он сильно будет ломать киберспортивный баланс, и, возможно, я бы чуток даже пофиксил Тона и Нордстара. Знаете, сегодня, вот сейчас, я с интересом изучаю эту сферу и могу сказать, ну я бы хотел стать одним из организаторов реального киберспортивного турнира, но для этого нужны официальные спонсоры и поддержка разработчиков. И подобные турниры должны проходить исключительно в формате локальных матчей на железе организаторов, с высоким уровнем безопасности и доскональной проверкой всех участников. Хорошо. Пусть даже без поддержки разработчиков, пусть даже без поддержки спонсоров, но турнир может считаться турниром только в формате игры по локальной сети, то есть в формате LAN, с обязательной проверкой игроков и дальнейшим и последующим их контролем. Чтобы, так сказать, было все чисто и честно. 10 хороших компов, может быть больше, призовые не менее 500 000 рублей, аренда помещения, официальная трансляция, общая цена вопроса 1,5–2 миллиона рублей. Смотря в каком городе делать аренду, снимать номера для участников, питание, проезд, рента игровых компов, технический персонал, какой-либо еще персонал, найм стримеров, там трансляция какая-то, возможно какие-то налоги, да скорее всего. Ну и прочие нюансы, все это обойдется одним словом в копеечку. И престарелый ремейкер с микрофоном объявляет начало турнира. Выход команд на про-сцену, разогрев публики, комментарии исходов первых половин матчей. По итогу турнира вручается позолоченный кубок АДВ. Далее следует награждение победителей и обновление рейтинга команд, игроков после завершения очередного киберспортивного сезона. Мечты. Да? Неплохо же пофантазировал в данном ролике, прям четко представил себе картину всего вышесказанного, надеюсь, вы сделали то же самое.
так сказать, «Маманя, выключи свет, в темноте лучше мечтается», как было в том легендарном фильме. Осталось только как-то все это реализовать. Уважаемые пилоты, дорогие подписчики, мои милые друзья, продолжайте следить за этим каналом, и возможно когда-нибудь это все закончится. Это был Ремейкер. Отключаюсь.